Надавати невідкладну медичну допомогу тваринам тепер будуть і в Черкасах. Волонтери благодійного фонду Екоцентр розпочали реалізацію нової безпрецедентної акції Швидка допомога для тварин за словами ініціатора проекту Олени Литвинової, поки що проект на стадії розробки, проте дівчина отримувала уже декілька викликів. Мы приехали, мы забрали это животное, отвезли опять же в клинику, где его смотрели. Ну, слава богу, все кости целы, там просто очень сильные удары, и нужно ему время дать отлежаться, прийти в себя. Врач уколол противошелковое, уколол там другие препараты и так далее. Вот, и, в общем-то, собака будет жива, не останется на улице погибать. За словами пані Литвинової, поки що для повного функціонування швидкої допомоги для тварин не вистачає авто та стабільного фінансування. Окрім цього, волонтери екоцентру паралельно реалізують ще один проект доступна стерилізація. Витрати за цю процедуру за умовами проекту покриває благодійний фонд. Просто рассказать о своей ситуации, о том, что вот, ну, наблюдает, подкармливает каких-то животных. Ну вот, хотел бы стерилизовать, но у него, к сожалению, не хватает, недостаточно средств. У нас э, заключен договор с одной из частных клиник, черкасских клиник, а уже проверенная. Мы с ними сотрудничаем, ну, наверное, вот уже как более пяти лет. То есть мы можем говорить о том, что качество там на надлежащем уровне. И человек э, приходит или привозит животное, или мы помогаем с транспортировкой. И стараемся большую часть им. Стоимости операции клиника выписывает счет, мы стараемся эту большую часть погасить именно за счет э, средств фонда. Помимо того, что стерилизация является э, мерой профилактирующей на улицах города агрессию собачью во время оттечек нету бегать не собак агрессии кабелей. Помимо этого э, стерилизация еще является профилактической мерой э, возникновения раковых заболеваний у собак. Довольно часто мы стерилизуем взрослых животных, пожилых животных, у которых возникают проблемы, ну, скажем так, по-женски. И тогда эта операция на возрастном животном, операция полостная, более тяжелая, и для животного переносит его гораздо тяжелее, чем в молодом возрасте. Поэтому ранняя стерилизация и стерилизация молодой здоровой собаки гораздо лучше, чем стерилизация уже пожилой. Кошти на реалізацію проєкту Доступна стерилізація надходять через українську біржу благодійності шляхом онлайн-перерахування. Аби люди могли ознайомитися з проектом та можливими шляхами долучення, представники благодійного фонду Екоцентр невдовзі планують запустити сайт. Любой желающий может в любое удобное для себя время зайти, прочесть о, о тех же самых проектах, о их механизме, о том, как стать участником проекта, о том, как оказать помощь. Мы юридическое лицо со всеми реквизитами, со всеми абсолютно документами легализованы. Вот, поэтому это очень удобно для всех. И ну, вот мы сейчас просто немножко не успеваем. Ресурсы наши очень ограничены, людские в том числе. Но я думаю, что буквально в ближайшее время мы его запустим, и просто сайт будет фонда, где можно зайти, опять же, я повторюсь, прочитать о проекте. Атом, як ему допомочь, як стати волонтером. Наразі ініціатори проєкту шукають волонтерів та постійних спонсорів, які б могли б допомогти у реалізації проєктів. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІКА Новини.